Так, всем привет, друзья! Мы сегодня с братишкой, который приехал сюда первый раз, бывает вместе в Бахчисарае, тем более в Крыму вообще в целом. Посетили место Чуфут-Кале, пещерный город, посетили мужской пещерный монастырь Свято-Успенский. Он, братишке, очень вроде как все понравилось. Правда, мы запыхали, солнце глушит конкретно. Правильно, понравилось? Да, сейчас будем потихоньку теперь обратно спускаться. Дорога хоть будет и попроще, чем была сюда, но все равно как бы везде камни. Надо быть бдительным, чтобы не подвернуть ни ногу, ничего. Так как мы еще одели шлепанцы, мы одеты не совсем Мы вообще, да, не как не полагается. подготовлены. Да. И наш поход вы увидите полноценное видео на канале. Подписывайтесь, оно выйдет уже в течение недели.